Настой из корней алтея оказывает отхаркивающее, обволакивающее и противовоспалительное действие. Применяется при бронхите, трахеите, кашле. Показания. Настой из корней алтея применяется в комплексной терапии инфекционно-воспалительных заболеваний дыхательных путей, сопровождающихся кашлем. Способ применения и дозы. Около 6 грамм, 1 столовую ложку измельченных корней помещают в эмалированную посуду, заливают 200 мл, 1 стакан, охлажденной кипяченой воды, закрывают крышкой и нагревают на кипящей водяной бане 15 минут. Охлаждают при комнатной температуре 45 минут. Процеживают. Оставшееся сырье отжимают. Объем полученного настоя доводят кипяченой водой до 200 мл. Принимают настой внутрь 3-4 раза в день после еды. Дети от 3 до 5 лет по 1 десертной ложке. Дети от 6 до 14 лет по 1-2 столовые ложки. Дети старше 14 лет и взрослые по 1,2, 1,3 стакана. Курс лечения 2-3 недели. Повторные курсы возможны по рекомендации врача. Перед употреблением настой рекомендуется сбалтывать. Противопоказания. Повышенная индивидуальная чувствительность к препарату. Детский возраст до 3 лет. Условия хранения и срок годности. Хранить в сухом, защищенном от света месте. Готовый настой в прохладном месте не более 2 суток. Хранить в недоступном для детей месте. Срок годности 3 года.